Ура! Ура! Елочка, елочка, покажи нам подарочки. Опачки, опачки. Смотрите, а ведь действительно что-то есть. Доставка дров из леса Вестима. Сразу переработать. Прибыл егерь из леса Вестима в метелицу. Капец, руки мерзнут. Ну вот так украшена красивая беседочка. Огонечки. Эх, прям чувствуется Новый год. Метет, метет, и ветер задувает, блин. А елочка ждет своего украшения. Привычки, слово люблю, слово друзья оказались взяты в кавычки. Коником цветами, незначительно детали. Вижу, ты не спишь, окруженной мостами. Ты уснула в кольце. Опа. Не, закапывать-то ее не надо углями. Сверху костровище накладывается. Вот так вот угольками все закрыли. И все, и сверху костер. По соли вообще ништяк. Картошка пропеклась офигенно. Да. Аж это како? Внутри так прогревает в этот холодный морозный день. Отужинаем и будем готовиться к
встрече Нового года. Это типа игрушек можно там где-то повесить будет. Ну Ну, давай что типа того. Так. давай. Из дождика. А дождик в последнюю очередь вешается. Поэтому дождик. Ну, давай сначала вот эти вот все вот штучки туда Какие-нибудь- повесим. Давай какие-нибудь веселушки всякие развесить. И горела сверху яркая звезда. Красота. Ну что ж, новогодняя елочка готова к встрече Нового года. Ну а мы, Серега, готовы? А мы готовы. Наполовину. Надо дальше наполовину. готовиться. Надо дальше готовиться. Натуральная красота. Действительно, никто не заказывал, на тебе. Вообще обалденно. Новогодняя сказка начинается. Обалденно. Ну и постелена скатерть-самобранка, которая нам сейчас бац и накроет все. Да, Серега? Естественно. Главное сказать. Скатерть. Накрывайся. Да. И раз, два, три. Скатерть, самобранка накрыла нам вот такую классную поляну. Скромненько, а может и даже богатенько, по-брутальному, по-мужски, вкусненько и красивенько. О, а это придаст нашему столу особый шарм. Только не на еду, чтобы капало. Съедобно, но невкусно. Желаю вам всем красиво провести наступивший скоро Новый год, чтобы у вас все мечты сбылись и все было хорошо. Чтобы война закончилась. Да, это самое главное. Чтобы она наша вот победа. так же, как эта свеча, погорела, и в новом 25-м году закончилась. Ну и главный шарм этому столу придадут вот этот элемент и вот этот элемент, который сейчас посмотрим, куда поставим. Красивый элемент этого стола мы решили поставить на его край, чтобы и за нашим праздничным столом елочка тоже была. Ну что, Серега, присаживайся. Бокалы под шипучку пока мы отставим в сторону. А вот наши бокалы за уходящий год мы обязательно должны поставить сейчас. О, За уходящий год не самый лучший в нашей стране. И дай бог, чтоб следующий был лучше. ну а теперь отведаем царский пир. Ну вот, и наступает время для открытия шампанского. Ура! Замерзшее шампанское не так хорошо плескается, как теплое, но тоже хорошо. Ой, Все-таки мороз на улице. Холод делает свое дело. да, холодно, но весело. С Новым годом, ребята!
новым счастьем! Кстати, а елка-то у нас сказочная, в лесу. Точно. Там по-любому должны быть подарки. И мне, кстати, подписчик прислал подарок. Он должен быть под елкой. Погнали смотреть. Погнали. Елочка, елочка, покажи нам подарочки. Опачки, опачки. Смотрите, а ведь действительно что-то есть. Ну что ж, блин, давайте смотреть, что же там такого интересного. Раз подарочек, два подарочек. Так, третьего нету? Ну что ж, пойдемте смотреть, что за подарки нам принес Дед Мороз из леса. Серега, держи. Вау! Синенький держи. Синенький. Вот. Тебе синенький, а Вот мне уж больше. Тебе поменьше, мне побольше. Совсем не ожидал в лесу, когда кругом такая сказочная красота, еще и подарок. Да. Это супер. Пойдем смотреть. О, сказочная красота, вот она. Лес. Так, если что, мы отсюда уже переехали, потому что на улице дубак. Мы замерзли, и мы переехали в тепло. Еда замерзает. Давайте вскрывать. Давай, Серега, ты сначала. Итак, барабанная дробь. Нож, Та-да-да-дыщ. нож. Что же там такое? Что же там такое? Сертификат на квартиру в Москве. По-любому не иначе. Жух. Раз. Так. Завернутый сверток. И... Бумкать. Не, пока показывай. Бу-бум! О, это для того, чтобы мы провели весело время здесь. Скоро будет бу-бум. А это у нас, по-моему, еще больше бубум. А еще у нас скоро, судя по всему, будет бу-бу-бу-бум! Большой салют. Ну что Так ж, что, Дедушка Мороз, спасибо тебе. да, это у нас подарки для нас с Серегой. Лайский район сегодня хоть чуть-чуть порадуется бубумкам. Да. Ну и данный подарок вообще на самом деле мне прислал мой подписчик для того, чтобы, как он сказал, я начал пилить доски ровные, легко и просто. И этот подарок мы с вами раскроем чуть позже, и я покажу его подробный обзор. А сейчас давайте переместимся к празднованию Нового года. Ура! Ура! Да. Ура! Новым годом! С новым счастьем! А вот и наш пионерский костер, возле которого можно водить хоровод. Хороводы! Хороводы. Но, увы, мы здесь вдвоем. Да. Можем вот так вдвоем хороводы водить. И греться, и при этом греться. Я уже изрядно замерз в кофте. Фу. Но костерок согревает. Ой. Еще и дымом обдувает. А салют был классным. Мы вдвоем празднуем Новый год 2025 у пионерского костра, как в нашем детстве. Да. С красивой сказочной елкой. Но, увы, вдвоем. Потому что сожгли все избы. И гостей мы сюда больше не смогли пригласить. Да. Была И- бы изба, было бы гостей больше. Избы все сгорели точно так же, как горит этот красивый костер. А в маленькой баньке поместиться могут максимум 2 человека. Не больше. Увы.
Но все равно, с Новым годом всех, ребят! С новым счастьем. Все будет круто. Мы не отчаиваемся. Ну вот и сказочки конец. А кто смотрел, тот молодец. Ну все, скручиваем все игрушки, все украшения, собираемся и отправляемся домой праздновать настоящий Новый год со своими семьями. Ну и давайте теперь вам расскажу про этот мой подарок. Значит, прислал мне его один из моих подписчиков для того, чтобы теперь я начинал пилить доски ровные и делал это легко. Да, я уже знаю, что там внутри, потому что накануне я смотрел его и даже тестировал этот подарок. Внутри него находится специальная каретка для того, чтобы пилить ровно доски, вообще максимально ровно, при этом носиком. Ну, чтобы не насиловать бензопилу. И протестировав уже этот подарок, я от него был в восторге. Ну, в общем, я вам сейчас покажу обзор этого подарка и его распаковку. А самое главное, насколько он реально круто помогает. Все упаковано максимально добротно. Так, раскрываем. И второй элемент. Сумочка здесь. Интересно, что же у нас в сумочке? Ручка какая-то. Напильники 2 штуки. Ключ. Причем крестовой здесь. Ключик такой и ключик такой. Ну что, прикольно упаковано. Ну, а это как раз сама каретка. Этот элемент мне сейчас будет не нужен. У меня доска примерно такая направляющая. А это крепление к бензопиле. Ну что ж, будем тестировать, как это будет работать. Итак, откинул вот этот элемент. Ну, для более узких направляющих, типа регулировать. И теперь вот этот держатель шины вставляю сюда. И наживляем гайку. Ну вот как-то так. Она должна надеваться сюда. Понятно, что с зазором. Сейчас попробую обжать и посмотрим, что из этого получится. Посмотрим. Ну, вроде нормально. Пока мне все нравится. Ну и первый косяк, который я считаю здесь, это то, что вот эта направляющая, вот эта, да, дуга, хотя бы одна должна приварена быть с края, вот с этого края. Вот здесь вот. Потому что, видите, упирается. Вот так нормально сдвину. Если сюда упирается, из-за этого я не могу поднять бензопилу. Может быть, оно и не будет мешаться. Сейчас на тестах проверю. И так, и сяк. Но пока мне это не нравится. Гораздо лучше, если бы она была с этой стороны.
Ну вот он и всплыл, этот косяк. Да, вот видите? Вот. Я поворачиваю и все, и дальше вот она в эту упирается. А она не должна в эту упираться. Из-за этого у меня бензопила уже автоматом под углом идет. Вот видите, смотрите как. Все, и я ничего не могу сделать. Надо вот эту часть чем-то спилить. Вот этот кусок чем-то спилить. Железный, блин. Либо вытягивать сюда, и крепление будет только на одном болту. На одном болту я уже пробовал, ну то есть погонял пилу, и болт откручивается. Надо чем-то как-то зажимать. Или гровер шайбу делать. В общем, сейчас помудрю и вам покажу. Вот так я решил эту проблему. Добавил 4 шайбы. В принципе, у меня получилось из 2 гаек накрутить. И все отлично. Вот, смотрите. Жух, жух. Все ездит, все четко. Все вот так. Единственное, что у меня шина, конечно, каретка шире этой. Надо будет какую-нибудь подкладочку сюда сделать. Ну ладно, сейчас первый пропил попробую так сделать. Провести тест. Ну а для того, чтобы 100% ровные доски были, надо что-то вот сюда сделать, деревяшку какую-то. Дырочка здесь одна есть, но просверлить недолго. Чтобы по моей направляющей было идеально ровно. Но это уже от направляющей зависит. Это уже каретка здесь не виновата. В остальном пока я доволен. Теперь посмотрим на тестирование. Ну, посмотрим. Не знаю, как вам на видео, но срез получается реально почти идеально ровный. Сейчас сделаю первую доску и ее совсем проверю. Но пока я очень доволен. Хотя есть погрешности, но потому что плашка чуть-чуть все равно гуляет. И бревно чуть-чуть гуляет. Если это все отработать, все как следует закреплять, то будет, мне кажется, доски идеально ровные. Прям как на пилораме. Ну вот такой, смотрите, какой почти идеальный результат. Да, из-за того, что у меня бревно шарахалось, одно часть шире, другая уже получилась. Но сам пропил, он вообще ровненький. И тут вот игру тут чуть-чуть, надо приловчиться. Здесь вот я там не допилил. А так, досочка получилась тоненькая. То есть я хотел сделать тоненькую. И, блин, ровная. Так что каретка работает. Только надо ей наловчиться работать. Это моя первая доска, сделанная этой кареткой. Ну что скажу. Да, действительно, пилить удобнее. Положил и поехал. То есть ты просто ведешь. И не надо стараться где-то ровно делать. То есть каретка едет, и у тебя бензопила идет ровно. Пилить легче. Пилится ровнее с такой кареткой, чем от руки. Единственный минус, надо все это настраивать, и к этому надо подстраиваться. То есть еще, как говорится, не одну доску надо пропилить, чтобы все настроить, чтобы быстро перекидывать доску, чтобы не мудохаться с этими креплениями, чтобы все было ровно. В общем, в следующем видео я вам уже покажу, как я все это дело настрою, чтобы пилить можно было перекидывать эту доску быстро, и чтобы доски были уже вообще ровные. А пока кареткой реально доволен. Штука классная.
Ну что ж, на этом я завершаю данное видео. Мы собираемся и, конечно, отправляемся домой праздновать Новый год. Ну а про то, как я уже начал работать полноценно с этой кареткой и какие крутые доски теперь из-под нее выходят, точнее, благодаря этой пилораме, вы уже смотрите в следующем видео. Да, оно у меня уже готово и ждет вас в самое ближайшее время. Пока-пока. С праздником, добрые люди, жизни прожить на земле про запас. Счастье будет.